Здравствуйте! С вами «Удачный проект», программа, в которой обыденные интерьеры превращаются в дизайнерские шедевры прямо на ваших глазах. Оставайтесь с нами. В сегодняшнем эфире атмосфера мегаполиса ворвется в малогабаритную квартиру, превратив единственную комнату в две. Любите сырники? Только в нашей программе уникальный рецепт этого блюда с коньяком. Правильно выращенный хрен может стать изюминкой праздничного стола. Дарить подарки – тоже искусство. С нашим декоративным камином в чудеса поверят не только дети, но и взрослые. Сегодня нашими героями стали Елена и Евгений. Они женаты уже 2,5 года, живут в однокомнатной квартире и недавно сделали ремонт на кухне. Когда же дело дошло до комнаты, у пары возникли сомнения, в каком стиле ее оформить, чтобы это было удобно и радовало глаз. Поэтому и обратились к нам за помощью. Доброе утро! Доброе утро! Меня зовут Иван. Евгений. Лена. Очень приятно. Взаимно. Я посмотрел фотографии, которые у вас в комнате. Я смотрю, вы любите животных. Ну, собственно, это так, собаки связана наша судьба с ними, потому что нас они и познакомили. Нас собака Женя запутала поводком и так резко вперед рванула. Да, это было очень интересно. И когда нас запутала собака, Лена упала мне прямо в объятия. Вот. На что, в принципе, было еще. Да, я не мог Она была обучена, видимо. Я внимательно прочитал письмо, которое вы написали к нам в редакцию. Но обратил внимание на то, что у вас одна комната, в которой вы и живете, и спите, и встречаете гостей. То есть она многофункциональная. Да, Иван, в этом-то и проблема, что мы здесь действительно гостей принимаем, мы и спим здесь. Поэтому мы написали письмо в вашу передачу. Очень надеемся, что вы сможете нам это сделать, подсказать как. Я вам скажу даже больше. Мы сможем вас удивить, потому что это удачный проект. Елена и Евгений вместе работают в ресторанном бизнесе и очень любят свое дело. С таким подходом неудивительно, что их карьера развивается успешно. Лена – региональный директор сети ресторанов. Евгений также занимает должность директора. Глядя на эту пару в процессе работы, невольно и сам вдохновляешься на достижение высот в своем любимом деле. Насколько я вижу, что у вас разные темпераменты, но вкусы у вас совпадают? Практически во всем. Разногласия, конечно, бывают, но для нас самое главное – это гармония во всем. Не хочется резких, кричащих деталей, хочется каких-то очень теплых, спокойных, светлых, пастельных тонов. Да, но и для меня немаловажным являются более натуральные материалы. То есть я так больше люблю эко-стиль, скажем так. Мы учтем все ваши пожелания и сделаем вашу гостиную или спальню гармоничной. Спасибо. Спасибо. Снежана Васильковская – дизайнер и архитектор. Она не только оформляет пространство, но и создает его. Многолетний опыт планирования социального жилья не прошел бесследно. Теперь она с легкостью может обеспечить комфорт, практичность даже для самой маленькой жилплощади. Снежана, что вы можете сказать о наших героях, глядя на эту комнату? Видя эту комнату, я понимаю, что здесь живут люди, которые знают, что им надо в этой жизни и в этом пространстве. Минимальное количество предметов, зона отдыха, функциональный шкаф, ничего лишнего. Вы четко определили стиль и образ жизни обитателей этой комнаты. Но что же это будет, спальня или гостиная? Мы разделим помещение на зону отдыха и на зону гостиной, при этом сохранив максимальное количество света. Прежде чем приступить к ремонтным работам, освободим комнату от старой мебели. Пустое помещение обычно вдохновляет дизайнеров на более нестандартные решения интерьеров, так как ничто не мешает их фантазии. Снежана, в каком стиле ты видишь эту комнату? Для этого помещения максимально подойдет стиль урбанизм. Этот стиль совместил в себя хай-тек, минимализм и лофт. Это проявление мегаполиса, и деловые люди, которые будут здесь жить, его оценят. Урбанизм – стиль большого города. Идеален для желающих спланировать пространство так, чтобы в нем было много света, воздуха и свободы. Классический стиль урбан – это обнаженная грубая фактура. Кирпич, бетон, стекло, камень, металл. А вот мебель и другие предметы интерьера особой роли здесь не играют. Урбанизм звучит как-то зловеще. Мы не будем использовать экстремальные проявления этого стиля. Он у нас будет мягким и уютным. Из мебели останется диван, кресло и журнальный столик. Вся остальная мебель станет элементами стен. Встроенную мебель не надо бояться. Это уютно и красиво.
Звучит очень интересно. Скажи, пожалуйста, с чего мы будем начинать? Мы начнем с подготовки стен. В первую очередь освобождаем стены от старых обоев. Места, где бумага плохо поддается снятию, смачиваем водой. Ну а пока стены подсыхают, поменяем окно и балконные двери на новые. Во время ремонта очень хочется, чтобы еда была и сытной, и вкусной. А в таком случае что может быть лучше всеми нами любимых сырников? Сейчас Виктор Андриенко расскажет, как по-особенному приготовить это блюдо. Привет всем! Сегодня мы приготовим блюдо, которое обожают и взрослые, и дети. Это сырники. Как я люблю сырники! Но у каждой хозяйки есть своя фишечка. Но так как сегодня не хозяйка, а хозяин, фишечка будет моя. Во-первых, мы приготовим их в горшочке. Для этого нам понадобится яйца, масло, мука і творог. Але нам ще треба курага, кішміш, чистий золото, тобто изюм. И сахар, корица, соль. Самый главный секрет сырника – это выбрать правильный творог. Никогда не берите для сырника жирный и влажный. При жарке он на сковородке превратится в блинчик. Второй секрет. Никогда не запаривайте курагу и изюм кипятком, потому что они станут внутри твердые, а внешне потеряют форму. Залейте их теплой водой и оставьте где-то на 10-15 минут. Теперь мы будем отделять желток от белка. Белок мы поставим в холодильник охладиться, а желток будем взбивать с сахаром. Самое главное, сахар нужно добавлять на каждое яйцо столовую ложку. Если сахара будет много, он растает, и сырники осядут. Перемешиваем, взбиваем. Перед тем, как измельчить курагу и изюм, их надо высушить. Процедура очень простая, почти как в бане. Так, и нарезаем курагу. История творога очень интересна. Легенд есть много, мне нравится такая. Один купец взял в дорогу молочка. Ну, термосов не было, поэтому вылил все в бурдюк. Дорога была долгая, нудная, жаркая. В конце дня он решил попить молочка. И какое у него было удивление, когда вместо молочка выпал творог. Вкус ему очень понравился. И не только ему, а всему миру. И перемешиваем. Так, теперь мы берем белок из холодильника и добавляем щепотку соли, чтобы он взбился. Взбиваем до белой пены. Мы заливаем его в творог. Нежно и аккуратно смешиваем, чтобы не потерять пышность будущих наших сырников. Теперь желток и немного корицы. Давайте добавим щепотку ванильного сахара. Так, вроде все. Да, мука. Муку мы сюда не добавляем. Мука только для панировочки. Ну, мы сейчас покажем. Ну что, начнем готовить сырники. Для этого мы берем муку и насыпаем ее на досточку. Итак, увлажняем руки. Берем массу. Начинаем делать из нее сырник. Талант! Итак, сырную массу за счет сковородки и масла мы будем превращать в сырник. А пока сырники томятся, мы приготовим для них соус. Для этого нужно сливочное растопленное масло, сахар, сметана. Все это смешиваем и добавляем главный ингредиент. Коньяк. Немного, мужики, куда полезли? Немного. Какое амбре? Этот соус нам понадобится позже, когда будут готовы сырники. Знакомая золотая корочка? Сырники складываем в горшочек.
Но перед этим обязательно нужно горшочек помастити соусом, чтобы сырники не пристали к стеночкам. Итак, берем, аккуратненько складываем. Закрываем и ставим этот глечик на 20 минут, где-то на 180 градусов в печечку. Время. Ой-ё! Красивый! Ай, какой запах. Ой, какая красота. Стружечку кокосовую и немножко шоколадного крема. Крыночку молока. Приятного аппетита! Я посоветовался с нашим дизайнером и решил заказать в интернет-магазине «Розетка» настенные часы. Выбор здесь огромный, но нам нужны всего одни, чтобы не перегрузить маленькое пространство. Вот эти в самый раз. Заказываем. Итак, окно у нас установлено, обои сняты. Кондиционер мы демонтировали для того, чтобы переместить его в новое место, в центр будущей ниши. Вопрос перенесения кондиционера напрямую влияет на его работу в дальнейшем. Поскольку мы будем смещать его ближе к окну, нам не придется штробить стену для продления трассы кондиционера, либо менять трубы. Мы просто их укоротим. Стены у нас неровные, поэтому мы выровняем их гипсокартоном. Кстати, не спешите демонтировать старый линолеум. Он послужит замечательным защитным слоем от клея и штукатурки. Когда закончатся грязные работы, мы его снимем. Для будущего интерьера комнаты необходимо создать ниши и пилоны, так называемые углубления и выступы на стенах. Сделаем это при помощи гипсокартонных конструкций. Для начала разметим стены и прикрепим на саморезы профильную систему. После чего порежем гипсокартон и монтируем к профилю готовые листы. Часть потолка с двух краев мы также обшили гипсокартоном. Осталось закончить среднюю часть. Это будет натяжной потолок, к которому мы сможем приступить после того, как завершим работу над стенами. А пока в квартире наших героев Лены и Жени происходят настоящие перевоплощения, мы узнаем, как протекает их жизнь вне родных стен. Здравствуйте! Я знаю, что Лена и Женя сейчас живут на две семьи. У вас и у Жениных родителей. Мы хорошая, дружная семья, и такие же пришли к нам. Вы часто бываете у них в гостях? Мы любим бывать у них в гостях. Они очень гостеприимные, очень хорошие хозяева. Тем более территориально позволяет. И очень близко. Через дорогу дом, да, тут уж сам Бог велел в гости ходить. Я очень люблю ходить к ней в гости, с ней очень весело. А еще я очень люблю играть с ихними собачками. Скажите, а кем мечтала быть Лена в детстве? Когда была совсем маленькая, она хотела быть дизайнером. И шила множество одежек для своей единственной куклы Барби. Немножко позже ей понравилось быть на кухне. И я думаю, что она, в общем-то, и нашла свою стезю. Все, о чем мечтала, у нее сбылось. Более того, вот рядом с ней теперь сидит человечек, ее любимый муж. А мне он сын. Я не люблю слово «зять», я его очень люблю. Это мой сыночек. Женя, я вам скажу, очень редко, когда услышишь от тещи такие слова. Ну, на самом деле это правда, и я ее точно так же называю мама. Это не теща, это моя мама вторая. Вот. И, соответственно, как бы миф о злой и какой-то такой теще, вот, это не для нашей семьи, то есть это, ну, я считаю, что это неправда. Каким вы представляете новый дизайн комнаты Жени и Лены? Современно, уютно, комфортно и функционально. Но только, пожалуйста, не напортачьте
Иначе вам придется поехать к нам на дачу и продолжить ремонт там. Ну, это я шучу, конечно. Но на самом деле главное ведь, чтобы детям понравилось им там жить. Ну, а мы переходим к завершающему этапу работы над стенами – штукатурки. Смесь засыпаем в воду и мешаем строительным миксером. Штукатурим не только голые стены, но и гипсокартонные конструкции. Однако учитываем, что на гипсокартон можно наносить лишь тонкий слой штукатурки, дабы не повредить материал. Теперь на готовой однотонной поверхности отчетливо видны ниши и пилоны. Перед тем, как стелить линолеум, выровняем пол с помощью нивелир-массы. Заливку пола нужно осуществлять непрерывно в направлении выхода. Начиная с дальнего угла, распределяем смесь широким шпателем и обрабатываем игольчатым валиком для удаления воздушных пузырьков. Осталось дождаться полного высыхания и стелить покрытие. Для нашего интерьера подойдет линолеум цвета светлого дуба, практически в тон будущим обоям. Линолеум совпадает с шириной помещения, поэтому прост в укладке. Оставляем несколько сантиметров на загиб у стен. Убеждаемся, что линолеум лежит правильно, и делаем обрезку при помощи специального ножа. Пол готов. На ремонт уходит больше энергии и сил, чем во время занятий в тренажерном зале. Но их очень легко восстановить с помощью обычного овоща – хрена. Здравствуйте, любители всего остренького. Как говорится, хрен редьки не слаще. И именно об этом жгучем и очень полезном растении пойдет сегодня речь. Знали его и в Древней Греции, и в Риме, но считается он исконно славянским. Хрен – это многолетнее травянистое растение. Встретить его можно в любом огороде. Распространяется оно очень быстро, благодаря своим корням. Стержень уходит на глубину более 2 метров. Конечно, на балконе мы не можем вырастить полноценный корень хрена, но для пряной зелени достаточно небольшой части, которую мы сейчас и посадим. Отрезаем верхнюю часть корневища с зелеными почками. Этого будет достаточно, чтобы дать жизнь новому растению. Небольшую емкость наполняем землей и высаживаем часть корневища. Пройдет совсем немного времени, и у вас на окне появится свежая зелень. Польем наши посадки. Листья хрена можно использовать в любых кулинарных заготовках, в основном для консервации, иногда немного добавлять в салаты. Одним из самых популярных блюд новогоднего стола является холодец. А какой же холодец без любимого розового хрена? А вы знаете, как тяжело тереть хрен? Это пытка. Но у нас есть блендер, и это избавит нас от кулинарных мук. Помещаем в блендер измельченные корни и перемалываем их. Далее нам понадобится тертая свекла. Тот, кто любит поострее, может использовать только свекольный сок. Но мы делаем мягкую закуску, поэтому добавляем свеклу целиком. Кстати, слово «хрен» происходит от древнего славянского «крен», что означает «запах». И не зря. Ух! Быстренько перемешиваем, потому что запах действительно сильный. Добавляем немного уксуса, и запах сразу станет менее резким. По желанию можно добавить соль и сахар по вкусу. Выложим приготовленную закуску в баночку, где у нас и будет она храниться до новогоднего стола. Закуска готова. Можно встречать Новый год. А сейчас я предлагаю вам сделать еще одно очень интересное блюдо – ароматизированное масло. Добавим в него 1 средний корешок. Нарежем его небольшими кусочками. Готовится такое масло быстро – 5 минут, а настаивается 2 недели. Также добавим лавровый лист и душистый перец. Такое масло невероятно вкусно. Его можно добавлять в рыбу, мясо, сельдь, квашеные огурцы, капусту и всевозможные салаты. Имеется множество блюд, в состав которых входит хрен. Из него нельзя приготовить разве что пирожные. А вот знаменитая хреновуха известна всем. Сейчас мы ее приготовим.
Для этого нам понадобится самая лучшая водка, конечно же, корни хрена. Для усиления эффекта наша красавица калина и еще один тайный ингредиент – веточка тархуна. Корни хрена мелко нарезаем. Кстати, на заметку любителям суши. Привычное васаби является обычным японским хреном, но вы можете заменить его нашим. Кстати, хрен обладает очень широким спектром лечебных свойств. Лечить он может все, начиная от зубной боли и заканчивая пяточной шпорой. Теперь добавляем калину. В общей сложности ингредиентов у нас должно быть наполовину емкости. Конечно, можно сделать хреновуху и без калины, но если добавить эту целебную ягоду, она смягчит и вкус напитка, и добавит полезных свойств. Заливаем содержимое водкой. Как только калина настоится, наш напиток станет прекрасного розового цвета. Для аромата добавим веточку тархуна. И закрываем крышкой. Через месяц хреновуха готова. Хреновуха – это сильнейший афродизиак, а также хорошая профилактика для многих болезней. Достаточно по 20-30 грамм в день до еды, и вы будете в тонусе. Добавляйте в свой рацион это изумительное растение. Оно хоть и острое, но очень полезное. И будьте всегда здоровы! Монтаж натяжного потолка не заберет у нас много времени. Сперва крепим профиль по периметру. Затем разогреваем помещение тепловой пушкой до температуры 65 градусов. Растягиваем полотно натяжного потолка на профиль. Здесь очень важна сноровка и скорость работы, поскольку в помещении очень жарко. Когда полотно остывает, происходит эффект натяжения и получается идеально ровная гладкая поверхность. Для нашего городского стиля я выбрала обои цвета льна. Их фактура и тон создают иллюзию натурального холста. Флизелиновые обои очень просты в использовании, поскольку клей нужно наносить только на стены. После того, как мы промазали стену, плотно прикладываем к ней кусок полотна. Следим за тем, чтобы не было складок. Разглаживаем обои от середины к краям при помощи валика. Затем проводим пластмассовым шпателем сверху вниз, выдавливая лишний клей. Теперь можно перейти к монтажу плинтуса. В нашем случае это будет пластиковый плинтус с каналом для кабеля. Прикладываем его к одной стороне угла и делаем отметку. Точно по ней отрезаем нужную нам часть. После того, как плинтус прикреплен, устанавливаем его верхнюю часть на место. При необходимости под ней можно провести один или несколько кабелей. А пока наши герои на работе, я решил отправиться в гости еще и к Жениным родителям, чтобы узнать, чего они ожидают от нового ремонта. Я знаю, что ребята сейчас живут у вас. Да. Сейчас у них второй этап их путешествий. Это у нас очень переживают, очень волнуются. Ну, они волнуются, но все-таки пошли на эту авантюру. Лена у нас любит в центре внимания быть. Она любит все контролировать. Поэтому с нетерпением ждут результата. А вы бы рискнули? Я думаю, да, я бы рискнул. Я видел вашу передачу, и все оставались довольны. Спасибо вам большое. Я думаю, что мы вас можем удивить. А как вы думаете, что придумали наши дизайнеры для ваших детей? Комната, в которой они живут, до ремонта, она была немножко такая маловата. Я думаю, что дизайнер подумает о том, как бы ее расширить, что она будет очень светлая, чтобы им было еще комфортнее в этой квартире, уютней. Ну, то есть вы все-таки оставляете процент на удивление? Конечно, обязательно. Ну, спасибо вам большое за доверие. Есть множество вариантов использования ниши в однокомнатной квартире. Она может быть зоной отдыха. Туда можно установить электрический камин, домашний кинотеатр и даже обустроить под рабочий кабинет, мини-гардероб
в детский уголок или спортзал. Снежана, наши герои использовали эту нишу как место для отдыха. У них здесь, по-моему, кровать находилась. А какой вариант решения ты предложишь? Ниша останется зоной отдыха, однако ее пространство мы заполним максимально. В нашем случае это будет кровать-подиум, обрамленная мягкой декоративной панелью. Для ее установки крепим на стенах зацепы. Затем вешаем на них панели и переходим к самой кровати. Сперва монтируем нижнюю часть. В ней предполагается подъемный механизм, а также имеется много места для хранения белья. Потом верхнюю, ламель. Ту часть кровати, которая выходит за пределы ниши, мы обрамляем такой же мягкой обивкой. На этой неделе мы все отмечали замечательный праздник – День Святого Николая. Как создать в вашем доме настоящую сказку, смотрите в нашем следующем сюжете. Привет, друзья! Праздничная пора наступила. Так и хочется окружить своих близких, а особенно детишек, сказочной атмосферой. А я подумала, как скучно и банально мы порой преподносим подарки. А ведь можно для этого соорудить целую декорацию. Как вы думаете, что эти невзрачные ящики здесь делают? Именно из них мы сегодня будем делать камин. Технология изготовления очень простая. Для начала мы крепим ящики между собой. Тем самым создаем каркас. Крепим с помощью проволоки. Итак, каркас готов. Теперь самое время обклеить его картоном. Я, например, использую коробку от бойлера. Наш любимый клеевой пистолет. А сейчас разметим рисунок. В западных странах каждому ребенку в канун Рождества выбирается один носок, который подвешивается к камину, чтобы потом Санта-Клаус положил туда подарки. Теперь разукрасим кирпичную кладку. Для этого возьмем белую краску и тонкую кисточку. Зарисовываем пространство между кирпичами. Традиция вывешивать носки у камина пошла из Англии. В древней легенде рассказывается о сестрах, которые жили очень бедно. Однажды Санта-Клаус пожалел их и бросил в дымоход золотые монетки. Случилось так, что в это время на камине сохли носочки девочек, и монетки попали прямо в них. А сами кирпичи мы разрисуем коричневой краской. Эта история очень быстро распространилась, и уже к следующему Рождеству люди стали вывешивать носки в надежде на то, что в них что-нибудь попадет. Если в доме нет камина, то носочек вешают над кроватью малыша. Ну согласитесь, это не так интересно. Лучше сделать вот такой вот декоративный камин. Тогда элемент сказки не будет утрачен. А для того, чтобы создать атмосферу сказки, нужен соответствующий антураж. Наполняем носочки подарками. А еще сюрпризы от Санта-Клауса. Ну какой же камин без огня? Вот и все. Создать праздничную волшебную атмосферу в доме проще простого. Уверена, что такой декоративный камин будет согревать вас и вашу ребятню холодными зимними вечерами не хуже настоящего. Экспериментируйте! Снежана, наши герои жаловались, что у них окна выходят на солнечную сторону. Мы повесим шторы, которые отлично защитят от яркого летнего солнца. Для начала установим карниз. Процедура стандартная. Крепим его на дюбеля. За гипсокартонным опуском карниз не виден, поэтому шторы будут начинаться как бы из ниоткуда. Белая без орнамента тюль, как и льняные шторы, идеально сочетается с текстурой и цветом обоев. Они не свисают, а ложатся на пол, преломляясь красивыми складками. Снежана, ты говорила, что основная часть мебели станет элементами стен. Это корпусная, либо, как ее еще называют, модульная мебель, сделанная специально под заказ в наше помещение.
Корпусная мебель – идеальный вариант для малогабаритной квартиры. Ее можно продумать максимально удобно. Центральный элемент мебели – корпус, а все остальное, как конструктор, собирается вокруг него. Ну что ж, мебель вписалась в наш интерьер просто идеально. Мне особенно нравится, как теперь выглядят наши ниши. Для того, чтобы они были более интересными, мы решили подсветить их изнутри. Для этого заказали в интернет-магазине «Розетка» точечные светильники. Доставили, как всегда, вовремя. Снежана, я смотрю, ты не даешь скучать своему воображению. Что ты на этот раз придумала? Здесь будет своеобразный постер. В современном дизайне интерьера все чаще встречаются тенденции украшать жилище различными буквами и надписями. В них вы можете вложить особый для вас смысл, будь то мотивирующие фразы, строки из любимой песни, либо, как в нашем случае, написанные красками фразы прямо на стене. А вот и доставка из интернет-магазина «Розетка». Наши партнеры, как всегда, пунктуальны. Мы надеемся, что эти часы будут помогать нашим героям всегда все делать вовремя. Итак, определившись со стилем интерьера, мы приступили к работе. Старое окно заменили новым, обычные стены и потолок превратили в конструкции из выступов и впадин, затем поклеили флизелиновые обои цвета белого и натурального холста. Центральную часть потолка сделали натяжной, за счет чего комната стала казаться выше. Выровняли пол и покрыли его новым линолеумом в тон обоям. Вместо старой мебели установили сделанную для данного интерьера корпусную мебель, а также уютный мягкий диван и кресло. Украсили комнату шторами и, конечно же, декоративными деталями. Ну как? Слушайте, неожиданно, конечно, однозначно. Мне здорово, на самом деле, все получилось. Слушайте, ну, с точки зрения тонов однозначно да. 100% угадали. Красиво, Смотри, какая вообще, ну, люстра, неожиданно. Вообще супер. А там еще и плафон, походу, такой же. Ну, вообще, вот... Да. Вы же английским владеете. Вот наш дизайнер специально подобрал свод семейных правил на английском языке. В этом доме мы семья, любить друг друга, быть счастливыми каждый день, много смеяться, уважать друг друга, использовать разные слова, такие как «спасибо», всем говорить «спасибо, пожалуйста», всегда говорить правду, никогда не сдаваться, держать обещания, прощать даже когда это тяжело, быть честными, позитивными, успешными, стараться исполнять эти правила. Слушайте, ничего, кстати, прям как молитва такая. Не, ну это здорово, на самом деле. Необычно, я такого не видела нигде. Это вот белое пространство, то есть, ну, оно очень так разбавило хорошо. Получилось очень классно. Хочется спросить сразу же. Мы попытались разделить комнату на две зоны, спальня и гостиная. И ваши ощущения? Увеличилось пространство и чувствуется ли это разделение? Мне не столько чувствуется разделение, сколько вот она в целом как-то очень гармонична. И, в общем-то, кровать – это то, чего хотелось изначально, потому что сон – это важнее всего. Ты же знаешь нашу работу, поэтому для нас сон – это одна из значимых частей. Клево, что телевизор так закреплен, насколько я понимаю, там еще кронштейн, судя по расстоянию. Конечно, он отодвигается. То есть можно с кровати, теперь его тоже... Я очень переживала, что если повесят на эту стену телевизор, то как его смотреть с точки зрения кровати? Ну, мебель тоже даже это. оригинально достаточно. Если вы обратили внимание, она вмонтирована прямо в стены, сделаны специальные ниши. И мебель является частью стен. Ну да, это удобно. Прикольно, что теперь от двери не будет, Жень, слышишь, угла вот этого не будет, которая у нас обычно, который мы цепляли. Согласен, согласен. Оно очень удобно, компактно получается, за счет этого увеличить пространство еще больше. Здорово все с подсветочками. Посмотри, какие крутые часы. Ну, такие в стиле Сальвадора Дали.
Ну, мне нравится, спасибо. То есть нет слов, очень неожиданно, очень клево, что теперь гости, которые приходят, не будут никак сопряжены с кроватью, их есть Ну да, куда есть, да, и посадить. диван, и кресло. Очень классно. Сидишь же можно, да? Присаживайтесь, Уже теперь не- это все ваше. Очень классно, очень. Хочу обратить внимание, это же не просто, а это для белья, ребят. Ничего себе, так Для это еще и постели. тумбочка. Да, конечно, это многофункциональная Слушай, у кровать. нас же 2 собаки как раз тут. Если плохо себя ведут, спать. Оп, и крышку. Раз. И крышку накрыл, да. Не, ну здорово, здесь можно много чего положить. Спрятать. Сейф поставить. Да, ну именно такой функционал этой крышечки позволяет безопасно ее всегда открывать. Вот так вот. Очень удобно, нет ручек, не нужно цепляться, ничего. Теперь шкаф наконец-то большой, теперь можно разместить все свои вещи. Мне очень нравятся Классно, эти мне ручки. шторы очень нравятся еще. Очень так все как-то. Да, все. Они как продолжение обоев. Шторы выполнены из натурального материала, все как вы просили. Это натуральный лен, и он защищает от солнца, которое с утра Вот будет в уже. 6 утра. Это вообще классно. Мне нравится, Саша, клево, спасибо. С вами был «Удачный проект», программа, в которой мечты становятся реальностью. А уж в канун новогодних праздников любая мечта непременно воплотится в жизнь. Пишите нам и до новых встреч!